Что за жуткая сказка? Ей же 6 месяцев. Потому что не понимает. Слава богу. Ты же помнишь, мы уехали, чтобы избавить ее от этого. Но я не параноик. Я осторожен. Ты даров взяла сполна, дитя. Теперь ты нам должна. И ведьма заперла девочку в зеркале. В книжном сказали, это местная сказка. Такой фольклор. Ну и Роза-то не против. Знаешь, я удивлен, что ты все еще жив. Будет жаль, если что-то случится сейчас. Просто забудь, Итан, это больше тебя. Что у нас с анализом образца? Высший свет от таких, как вы, всегда все знает. Герой, который ищет свою дочь. Здешний замок, вам не кажется подозрительным? Нет, я обычный торговец. Матерь Миранда, я протестую. Гейзенберг еще дитя, а его преданность вам под сомнением. Дайте смертного мне, и я его вам подготовлю. Послушай, взрослый. Не могу поверить, что Кассандра развела такой бардак. Сдавайся! Руки оторву! Как ты смеешь скалить на нас зубы? Поверить не могу! Не может быть! Ты наконец пришел ко мне? Фух! Ты злюка! Зачем ты это делаешь? Зачем ты так сделал? Не хочу умирать. Ты испортил всю охоту. Мое дело! Ах ты, ублюдок! Не может быть! Папа, прости, что я пропустила целую неделю. У меня скоро куча тестов. Ты все знаешь. Ну вот, стоит лишь только вспомнить. Не смей меня так называть, понял? Я могу показать тебе такое, что даже Крис ни разу не видел. Я так долго ждала тебя. Я буду более послушной дочкой, чем Роза. Останься со мной, пожалуйста. Навеки. Стой, стой, стой! Что ты делаешь с чудо-ребенком? Матерь хочет вернуть дочь. Заберешь, и все будут насмехаться. Но еще минутку, стой! Как будто я хочу, но так вышло. Я следующий, да? То есть я мертв, а ты на коне? Ты хоть понимаешь, сколько силы в этом ребенке? Мы вместе спасем Руслу. Из нее уже точно сотрем Миранду в порошок. Помнишь Эвелину и ее власть над плесенью? Роза ее наследница? Нет. Роза — совершенное воплощение Эвелины. Когда она вырастет, то будет управлять всеми. И она мне нужна! Ты мертв. Ты уже давно мертв. Видишь? Миранда не убила тебя. Разве тебе это не кажется странным, что любые твои раны заживают? Да взойдет в ночи жуткая луна! В жизни и в смерти славим мы Матерь Миранду. Можно ли погибнуть только чуть? Нам ответит лишь мудрец.